Васильевича. сын теперь мне слово. Раз одну песню, значит, я хотел тоже три сделать исполнение. Ну, одну тогда, раз не позволяет время. Называется песня, посвященная войнам АТО. С Луганска и Донбасса что ныне превратили в сущий ад, вывозят человеческое мясо, там разгулялись смерть, ураган и град, стихия вызвана не силами природы, природа благосклонней к нам была, сам сатана диктует непогоду за то, что его крыша потекла, что всей смерть страх пепел и руины. Он посылает тысячи чертей. Забавный, добрый образ Буратины Он превратил в исчадие смертей. Оставивши дома работу семьи, Спасаем свою землю от беды. Не проросло, чтоб дьявольское семя Не породило горькие плоды. Поднимаясь из руин и пепла, Дух воинский взрастает по часам. Мы скопище чердей загоним в пекло, Пощады пусть не ждут их места там. Не всем нам возвратиться из похода, Но кровь горячая пульсирует в висок. И в ожидании благодатного восхода Вся Украина с болью смотрит на восток. Пусть солнце сбывшихся надежд рассветом брызнет, Победу вырвем по щеке слезой скользя. Ведь так не хочется, чтобы ценою в жизни, Но видно, по-иначе нельзя. Всем спасибо.